28 лютого на площі перед адміністративними будівлями пад «Полоград вугілля зібралось декілька сотень протестувальників на чолі з активістами громадської організації характерних та колишніх воїнів АТО. Завдяки проведеній агітаційній роботі в інтернеті їм вдалося долучити до акції і деяку кількість шахтарів. Основна вимога підвищення зарплати. Саме в ці дні між шахтарськими профспілками та адміністрацією ДТЕК ДТЕКПОГРДВУгілля проходять перемовини з приводу підвищення рівня зарплати з 1 квітня. Додатково про результати цих переговорів дивіться на нашому сайті 3 березня. Она не выросла. То есть я получал в 2013 году 13 тысяч грязных. За хорошую езду там за 300 метров проход. Сейчас мы получаем за 300 метров проходки 14. И то не всегда. На что хватит сейчас этих денег? Скажите, пожалуйста. Вы здесь все стоите красиво одеты. Посмотрите на нас, на мои ботинки посмотрите. нам, допустим, заглядывать, что там в России, что там в Крыму, что там в РТЛОЭ или где-либо еще. Мы сами хозяева своей земли, своей родины, там, где мы живем. Если каждый из нас начнет убирать себя в квартире, потом в подъезде, потом на улице, у нас будет порядок. Нам не надо э, смотреть на то, что кто сегодня там какой-то там президент там или не президент, или кто-либо что сказал. У нас есть свой город, у нас есть своя работа, и мы можем навести порядок здесь. На сегодняшний момент. Давайте Давайте договоримся договоримся. А давайте Значит, если вы хотите меня услышать, давайте послушаем. Еще раз. Если вы хотите меня услышать, давайте наберемся терпения, я... Попробую все рассказать. Если бы все делали как положено, люди бы не вышли. наверное вы Шифа, позор вашу, что, я, что я на сегодняшний момент Мало, наверное, посещаю Но, к сожалению, не могу По времени Быть постоянно на предприятиях И те вопросы, которые сегодня звучат Особенно По баням По тем вопросам, которые вы озвучили По тем автобусам и так далее Я на сегодняшний момент Хочу только одно сказать что мы вместе с вами, с актерами, те вопросы, которые вы сегодня наработаете, у меня просьба организаторам этого митинга собрать, совершенно правильно, соберите те вопросы, мы сядем с контактной группой. Я понимаю, что на сегодняшний день я не смогу ответить на все вопросы, которые здесь звучали. Но я обещаю, после того, когда вы соберете эти все вопросы, Передайте, пожалуйста, мне. Мы эти вопросы все проработали. Люди требуют, чтобы мы и мы обязательно решим. Что, что касается, что касается, что касается вопроса заработной платы, это самый, наверное, острый вопрос. Не только заработная не только гроза и проскочка, но особенно тех, кто работает на вспомогательных участках и особенно на поверхности. Мы эту проблему знаем и сегодня делается все для того, чтобы поднять эту заработную плату. Понимаем и ту тревогу, что невозможно, знаю, невозможно сегодня воспитывать детей при такой зарплате, одевать, обувать, кормить. А если двое деток, а если женщина одна тем более, я это себе представляю, как это сложно и так далее. Это требование за ⁇ это повышение зарплаты, это первое. И второе. А тошники есть, шахтеров. Создавайте непрофильный профсоюз, чтобы защищал тех людей, которые действительно сегодня могут или уволить, или, скажем, где-то там устранить, как угодно. Так помогите людям в этом. Правильно женщина здесь разделила. Три с половиной тысячи. Разделила на... Так, Еще я скажу тогда... Сейчас, одну минутку. Разделила и показала, что на 100 рублей жить невозможно. На 100 рублей. Это то же самое я писал в газете, в лаве. Писал по охране труда, писал по зарплате, писал о том, что хайгру до ума надо доводить. Или вообще ее тогда не принимать. На конференции, когда ее принимали, единственный здесь полуград угле доказывал, что нельзя принимать эту систему. Разобьет эта система всех. Будут одну ножку носить одинаково, а зарплата будет разная. Доказывал, но не услышали. Почему? Потому что получили 5000 тысяч тогда в апреле. А почему люди об этом знают? Дальше. Не чтобы вы понимали, у меня есть два сына. Работает на шахте Самарская мотористами. Оклад 4 900. Я хочу, чтобы у них был оклад 10. Потому что они правильно приходят домой, па, когда вырастет зарплата. Сейчас один сын служит на границе. Призвали, но стоит в Крыму. В Херсоне. Но, но суть не в этом. Те, которые вопросы сейчас поднялись, вопросы правильные. Почему они поднялись? Потому что я говорил, нет диалога, нет диалога. Надо говорить, надо встречаться с людьми. А не делать, творить, а потом, ой, так получилось. Меня зовут Руслан, фамилия Базанов. Я руководитель департамента по взаимодействию с профсоюзом. Вы говорите о э, диалоге. Только что выступил генеральный, он э, сказал о том, что если у вас есть требования, которые вы сейчас озвучиваете, мы, э, не, никто не говорит о том, что эти вопросы неправильны, мы готовы их принять, рассмотреть. Только, только что сказал председатель Правкома о том, что мы по данным вопросам работаем. Я был в батальоне. Принимал участие во всех боевых операций, которые прошло в Айдар. Из 500 человек, которые Айдар сделали Айдаром, 300 человек уже 200 осталось живым. Поэтому, видя тот беспредел, который творится то, что, допустим, очень большая разница между ИТР овцами зарплата и простыми шахтерами. Мы поддерживаем эту акцию. Вот. мы требуем о том, что были созданы независимые профсоюзы, не профильные профсоюзы, которые карманные профсоюзы, а именно не профильные профсоюзы, которые стоят на интересах защиты шахтеров. Это первое. И второе, это, естественно, повышение зарплаты вы сами знаете, какая ситуация сегодня происходит по всем этим поднятиям коммуналок, поднятия, скажем так, всех этих цен. Вот. А зарплата как была, допустим, там 5 лет назад, так она осталась на этом уровне. А сколько поднятия зарплаты? Ну, это должны решать, скажем так, не профильные профсоюзы, это должны решать, допустим, скажем, люди, которые э, именно там находятся. Вот. Мы просто поддерживаем эту акцию. Потому что мы стояли за тех людей, которые действительно, мы за это воевали. Мы воевали не, э, скажем там, за определенные какие-то там награды, мы воевали за свою родину, за этих людей, которые вот рядом с нами. А откуда вы узнали про акцию? А это все было по интернету. нет То есть вы просто откуда, откуда, откуда узнали случайно или как? Нет, ну это же интернет, я же тут живу. Я в этом роде живу, Интернете. Есть, есть группы, которые возмущались, которые, допустим, высказывали свои требования, Вот мы решили так и собраться. А, на сегодня ребята говорили, да, зарплата, зарплата. Понятное дело, мы все здесь понимаем, никто нам на 50% процентов зарплату два раза не повысит. Это понятное а это... почему не повысит? почему? А по почему Три я сюда вышел для того, чтобы отстоять. Я никому ничего не рассказывал. Я хотел сказать, что почему никто не вышел с каждой шахты по представителю на контактную группу. Это раз. Во-вторых, наши требования будут входить. Я сейчас их озвучу просто. Даже если я здесь буду один, я все равно об этом скажу. Вот я хочу, чтобы не было у нас экзаменов в выходные дни. Все экзамены, все обучения проходят выходные дни. По законодательству нельзя вызывать человека в его выходной день на сдачу экзамена. Это прямое нарушение законодательства. Вы все здесь грамотные люди. Вы знаете это. И знаете, что это происходит на шахтах? Учебные отпуска. Кто последний раз ездил в учебный отпуск за счет предприятия? Да тут половина, даже 70% людей, которые либо должны их заставлять писать отпуск за свой счет, либо же в счет отпуска. То есть, ну, опять же, это прямое нарушение закона, закона Украины Трудового кодекса нашего За каждый больничный нас так, как цуцика, понимаете, уже за настолько людей загнали под лавочку, что просто боятся голову поднять. За любую твою провинность тебе сразу же тычет мордой. Иди в отдел кадров, не нравится забирай трудовую, иди нахер с отсюда. Ну так тоже нельзя. Мы, мы здесь работаем, не один десяток лет люди проработали, отдали предприятиям жизни свои, скажем так, здоровье отдали. И их за любую провинность сразу же выгоняют. Никто не смотрит, сколько ты отработал, какие ты подвиги там за бои совершал. Никто на это не смотрит. Тебя выгнали, как собаку, и все. Так не должно быть. У меня вопрос. Вот мы постояли, пошумели. Что надо нам? Написать бумагу? Что? Ну, все Я не знаю инструментов, да, вы есть, как работать. Вы правильно говорите, да. Собраться, вот вам коллега предложил только что. По одному человеку от каждой шахты соберитесь, сформулируйте требования, дайте эти требования, определимся по времени и сядем, будем общаться.